Так, ну вроде никто оттуда не выходит, так, а камера работает? Ага, вроде работает, да работает. Всем привет, сталкеры, с вами Фаса, и это срочное включение, потому что с мертвого города недавно напала новая группировка под названием «Ветер». Приятного просмотра. Эй, Гоблин, у Генки черного припаса заканчивается, у него проблема. Гоблин, выполняю, сэр. Привет, брат! Твою нафиг, что у меня с камерой стало? Вот они, группировка «Ветер», и это наша новая локация будет, и я извиняюсь за то, что за кадром играл, и я буду намекать на следующей серии чуть чаще обычного. Тремор. Я заметил какую-то странную активность за транспортом. Так, Тремор, я с тобой, вдруг что-то случится с тобой. На всякий случай включу новый зеленый ПНВ от Пашки-пацифиста. Нет, Тремор, вот черт нафиг. Коля Карась. -1 лошок. Яшка смерть. Приемы убили Тремора, продолжаем пробиваться. Юрко, аскет. Вали отсюда, скотина на фасе. Слышь, ты завались на замок, ублюдок, вам за Тремора хана тварюги. Ну что, получил? Ну все, крышка тебе! Я пошел! Помоги огню! Завали! Все, мужики, отбой! Герой, мужик! Я убью тебя! Убью! Как я его? Ты труп, мужик! На тебя! Саня Рвач. Все живы. Правда, с потерями, но это не проблема. Время для трофеев и отдыхать. Юрка Чебур. Отвали от меня, галлюцинация, сволочь. Все, мужики, отбой! Нечего добру пропадать, я так мыслю. Естественный ты был, мужик. Ни хрена себе, нафига ему столько ножей? Но это прямо загадка для теорий. Твою зону нафиг. Я на траве нашел М1000 даггер, но откуда оно у противников? Удачи в аду, скотина по имени Юрко Аскет. Надо проверить одиночек в школе, они там хорошенько подготовились к битве на новую локацию. Да кто это? Прием Фаса. На связи Валерьян. Тут такое дело, ну короче, ты не знаешь, где мой топор пропал. Я в лес ходил, там связи не было, встретил мутанта, он у меня палец средний прокусил. Валера Гвоздь меня подменил ненадолго. Хм, мне кажется, что топор находится в бункере Сидоровича. Ага, хорошо, давай конец связи Фаса. Дозвонюсь в следующей неделе. И да, кстати, группировка «Ветер» теперь наша новая цель уничтожения, там выдерживают в плену Мишку Белого и Виню Туза.
А что по поводу Жега? Про него еще пока что инфы нету. И откуда он взялся, это уже тоже неизвестно. А в бар Рома футболист пропустит? Пока что рано до бара. Тебе нужно будет встретить главаря группы Ветра. Окей, конец связи, братан, поправляйся. Спустя 25 минут. Федя Грозный. А Фаса пришел наконец-то. Где ты пропадал? Эдик Нельсон. Мы слышали выстрелы недалеко от нас, и мы поняли, что новая цель противника — это ветер. Вы такие догадливые парни. Но мне нужно 2 отряда на сопровождение в локации группировки «Ветер». Вы согласны пойти со мной? Кирюха абориген. Да, мы согласны. Борька глазастый. Да, я тоже согласен. Дегтярев. Да, я тоже с вами. У меня пулемет с собой. Мне его Шрам дал. Денис Свирепый. Я тоже с вами. Ярик Вольный. Я тоже с вами. Фаса, проходи, не задерживайся. Подготовка к походу в новую локацию. Семен Жердяй. 2, 4, 2, 4, 2, 4, 3, 5, 1, 3, 6, 9. Что ты делаешь, Привет, брат! Семен? Ты с нами пойдешь на новую локацию. Нет, прости, Фаса, не смогу с вами. Мне надо охранять школу. Вдруг мутанты придут. Ну Кей, просто возьми оружие на всякий случай обороны. Тима Черный. Кто последний, тот кусок дерьма. Опачки, они мне нужны, будут в будущем. Вася директор. Всем подъем, всем поднять задницы и вперед за Фасой 2 отряда за Фасой удачи в битве ученики. Ну, привет! Ну, наконец-то новая локация, но надо подождать своих учеников. Чечетка. Ну куда же ты пошел, скотина мелкая? Да пошел ты нахер, безмозглая тварина.
Ну что, парни, все готовы пойти туда? Ну, вперед. Пора заканчивать Ну, первую что серию расскажешь? 3-го сезона. С вами был Фаса. Удачи в следующей 2-й серии. Я иду.